вечер, дорогие друзья! Сегодня, как и каждую неделю, в эфире передача Рабин Ронат Тагор. И в студии со мной потрясающий юрист-профессионал своего дела Татьяна. Чем лестыщие грубишь, тем глубже они проникают до сердца. Добрый вечер. И эксперт бизнеса и экономики Игорь. Добрый вечер. Что хотелось бы сказать сразу, объяснить, почему наша передача так называется. Дело в том, что в нашей стране то, что происходит, цензурно можно охарактеризовать только этим словосочетанием «Рабиндранат Тагор», потому что все остальное нецензурно, а тут и культуру мы как бы зацепили. То есть моя версия о том, что на ТВА работают поклонники э, этого поэта, математика, философа, то есть не подтверждается. Но как? Поклонники-то есть, но стихов они не знают. Вот. Ну и что же? Мы сейчас обсудим. На самом деле программа у нас серьезная. Серьезная, конечно. Мы очень серьезные люди. Mm -hmm. Конечно. Да. Я вообще потрясающий. У меня четыре завода, но я об этом не говорю. Итак, да, что же накипело у нас за неделю? У нас есть новости, которые мы будем обсуждать. И первая новость, друзья мои, это, естественно, у всех на устах уже не первый месяц она. Это налоговый кодекс. Хотелось sí. бы с вами, как с людьми, разбирающимися в экономике и в юриспруденции, а мне, как представителю народа, узнать, хорош он или плох. Заметьте, налоговый кодекс – это как раз тот документ, о котором говорят много и давно. Либо и хорошо, гораздо либо никак. И гораздо больше, чем о Конституции. Вспомните, Конституции поменяли потихонечку и забыли. Кого она интересует? Есть она, нема. На простую людину это ніякого практичного впливу. Не здійснює, а о, от податковий о. кодекс це зовсім інша тема. І слід зауважити, що це класичний привід приклад того, як прекрасну ідею звести всі податки під однією книгою, під, під двома корками спробували викрутити так, що люди плюються. и ходят на митинги под Верховную Раду. То он, плюются именно в этот налоговый кодекс? Конечно. А куда им еще плювать? Есть люди, много людей. Люди плюются в авторов и всех причетных и до пока того, не что там написано. Кстати, по, пока не кстати по поводу авторов. Их да. было так много, авторов, соавторов. И каждый тянул одеяло на себя, начиная от Тегибко, Колесникова, Азарова. Не Заканчивая... заканчивайте гибко колесник Да. да. Там битсумку... президент лично да. принимал участие. И в вышел ненародный акт аклаптева как и завжди. Главная проблема в том, что целый класс малых предпринимателей, людей самоорганизованных, которые сами себе организовали работу и не просят у государства ни копейки, больше того, еще и платят в бюджет, просто вычеркивают как класс. И самое страшное, что эти люди могут просто уйти в тень. И об этом... Что ну, значит могут? Они туда и уйдут, Обычайно. я думаю. А что им еще делать? Если кого-то пытаются уничтожить... Навіть найзабитіша людина, навіть найзаслуга слухняніша спробує якось зникнути, щоб ніхто цю людину не знайшов. А не, навичок, найти -то її навичок, можна налогі потім навичок, навичок виживання в суворих податкових умовах нашим людям людям не займати і тому звичайно вони цими навичками скористаються. І ну, давайте послухаємо, що говорить по цьому поводу наш замечательний прем'єр Нікола Янович Азаров. У нас є відео. Давайте його посмотримо. Как только бизнес настроится на прозрачную работу с государством, государство в лице налоговой службы ответит адекватно, будет работать точно так же прозрачно. Нет, ну, то есть, нет, очень нет. здорово из серии. Вы сначала что-то сделаете, нет, нет, а нет, потом нет, мы. Меня нет, возмущает нет, нет. наоборот фраза. То есть и государство тоже в ответ будет работать прозрачно. То есть сейчас оно работает непрозрачно. Такое впечатление, что мы кому-то чего-то должны. Мы должны основное платить налоги. И жить в нормальной стране. А получается, что. Но мы и налоги не платим, и страна у нас ненормальная. Нет. У нас премьер, который вышел из налоговой инспекции. И документ, который предлагается, налоговый кодекс, действительно идеальный для налоговой инспекции. То есть там все понятно, кого сколько надо брать, причем если не отдают. За что брать? Як їх заставити заплатити? за що все поняття. Как Но... заставить за що ніхто нікогда ні не був з другої сторони в ролі підприємця і ж... бізнесмена. Це ж стара тема для того, щоб корова давала більше молока і менше їла, і треба більше доїти й менше годувати. Доїти азара вміє. А годувати, він скаже, це не його компетенція. А те, що в таких умовах годуватись буде нічим, його якось не обходить. Питання тільки в тому, що він буде робити, коли корова нарешті здохне. А якщо вона не здохне. а на роги тех, кто намагается довести її до смерти, на це то не разраховывается. Давайте не больше молока, нет, у него Умирать никто не собирается. <laughs> Умирать никто не собирается. Но наши люди, как они раньше делали, просто уезжают из страны. И мы видим, что это миллионы, миллионы людей работают за пределами Украины. И это проблема. Единственное, отдушина души и простым работягам людям, это самоорганизовываться. Причем это люди, которые инициативны, сами находят себе бизнес, сами. Э, Кормят свої сім'ї. Не нічого ничего у государства, а еще платят им налоги. Вони працевлаштовують інших людей, а їх намагаються змусити цього наробити. Почему не, чем, Вони мы не такими о... умовами обкладають цю можливість розробляти самому і дати заробити іншим, що люди просто втечуть в тінь. Ті, хто звідси взагалі не будуть. Ну, будуть зарабатывать сами, и естественно не платить налоги. That's... Но ви помните, что Николай Янович, не дали, як в сентябре, обіцяв, що у нас будуть одні з найзких. Налогов в Европе, я это не придумал. У нас есть видео, давайте его посмотрим. Да, мы установим низкие налоги. Наверное, самые низкие налоги в Европе. Мы ликвидируем значительное количество налогов, которые обременительны с точки зрения их администрирования. Удивила фраза, наверное. Но низкие налоги не для всех будут, а для определенных товарищей. Как будут звати цих товарищей Ахметов на зовут. Да. кто там еще у нас есть осиб для каких в кодексе прописаны низкие податки? Нет, смотрите логику: да, в принципе, действительно, для налог на прибыль собирается уменьшить, больше того, собирается уменьшить самый коррупированный налог. Об его отмене или замене разговор не идет, правильно? То есть собирается НДС уменьшить на 3% в 2014 году. Но с другой стороны. До То есть большому крупную. Ну большому, да. крупному, больше, я еще скажу, уменьшают налоги на акции, на дивиденды с акций. То есть большому, большим, большим акционерам, большому бизнесу, уменьшают. Выким кораблям, велике плавання. А, а, дрібним, а дрібним човникам залишається тільки потонути самим. Не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. А, а за счет а страна будет жить за счет каких-то. А их и не будет, А я даже не с чего будет жить Украина? Где да, они возьмут вообще базу оподобления? А, а, давайте представим, все уедут. Вот представьте, все уедут, А останется... Вы, -то только Азаров. А я Ахметов. И будет сам платить податки. Приходит сам к себе Азаров и платит сам себе налоги. Вот так у нас будет, если не изменится. Но я думаю, что изменится и все будет хорошо. <music> Есть еще много о чем поговорить. И вот что интересного у нас в стране произошло еще, а именно, я оглашу это как в суде. Генпрокуратура завела против экс-главы МВД уголовное дело за растрату имущества в особо крупных размерах. Он якобы причинил ущерб на 40 тысяч гривен. За это грозит ему от 3 до 8 лет. Сегодняшняя криминальная справа – это четка спроба партии регионов закрыть мини Рота, а возможно закрыть именно от общества, для того, чтобы я не озвучив свою позицію. І антикримінальну, і політичну. Мене попередили, що что... Моя політична активність закінчиться для мене погано, якщо я не перестану підтримувати Тимошенко і критикувати партію регіонів. Ну мені здається, це було зайве попередження, бо я це розумів з першого дня після президентських виборів. Кожне правительство намагається що з срім древнього Риму дати людям хліба і зрелищ. З хлібом у нас пока не сильно виходить зрелищем... але у нас є такі, нас такі видовищні хлібальники і да. югочка, один з найяскравіших представників цього племені. Не дивно, що нарешті він потрапив у жернова нашої прокуратури. Бо Но... є за що і є кому домагатися того, щоб Юрочка туди нарешті потрапила. кажеться вам, що це проста місць? Безумовно. Саме до цього я і веду блюдо, яке треба вживати холодним. Нарешті як слід охолонуло для Бориса Колесникова. І у нас є, кстати, на самом деле відео, що говорив у 2005 році. По Каліснікову Юрій Луценко давайте посмотримо. В розслідуємо справі встановлення, що голова Донецької обласної ради, народних депутатів, Колесников, шляхом погроз, відповідним громадянам, вбивством, вимагав від них передати йому та іншим вказаним особам акції, які належали цим громадянам. На людину, щодо якої вимагалося віддати акції, було здійснено три рази. Э замах на вбивство. Один раз вибухом і двічі з автоматичною зброєю. Яка політика, шановні? Натуральний бандитизм. Вот, собственно, дорогие друзья, да. что говорил в 2005 году Юрий Луценко и чем ему ответили, мы с вами уже только что об этом говорили. Но да. я тудя, хотел тудя, бы... В чем, шо... в чем собственно, дело? Вот за що от 3 до 8? Там, в чем же Татьяна? За особо крупное. Дребезок. Да. Насправді дитячий элемент на Галявині, Если бы у нас притягали за каких там 40 тысяч гривень, то у нас все политики, чиновники давно уже переместились из своих затишных кабинетов а да. и посад в в'язниці. А у не відбувається. Там что было да, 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 конечно, есть, конечно. Да. это что же дело? Я просто хотел сказать в дополнение, того, что если бы всех сажать, так может просто обнести все там как бы колючкой, и да пусть там сидят.